Я сама себе вытащила наверх за бретельки собственного бюстгальтера, говорит одна из самых влиятельных женщин мира. Она рано потеряла любящую мать, и это для нее стало настоящим ударом. Вскоре отец женился во второй раз, но отношения, мягко говоря, не ладились. Отец часто прикладывался к бутылке, новая жена так и не смогла заменить ему любимую женщину. Не выдержав жестоких испытаний судьбы, братья нашей героини пристрастились к наркотикам. Они уже даже не контролировали и не замечали, как бесконечно унижают и обижают младшую сестренку. Девочке приходилось несладко. Над ней издевались, ее оскорбляли, унижали, но она никогда не позволяла